А, нет. Да поехали уже. Все, снимайте. Хуй знает, попробуй, наверное. По-моему, больше разгорается на самом деле. Короче, огнетушитель. Кончился, что ли? Все? Да. Ты урожок, блядь. Ты урожок. Не покупайте. Дай сниму главного героя там, блядь. Он белый стал, да. Он какой-то пылью стрелял. Порошковый, что ли? А, точно, порошковый. Вообще жесть. Писец. Придется